То, ребята, температура только повышается. Каждый внимание на силы. Насморк. Температура у меня 37,6. Короче, это какая-то жесть. Первый день болезни. Ну что, ребят, я буду мерить температуру. Час прошел после того, когда выпил парацетамол. Короче, будем смотреть. Тридцать 37,2. Ну что, я поел, стал лучше, но не знаю, что завтра будет. Ну, в принципе, посмотрим, что завтра будет. Пока что не мерил, 37,2, как я вам говорил. Короче, 6. Всем привет. Второй день болею. Померить температуру у меня 37,0. Короче, я пил чай. Сегодня лезала я в больницу. Короче, это какая-то жесть. Болею часто. У меня 37,4. Он горячий. Короче, жесть. Я не знаю, что со мной будет. Короче, жесть. Температура. Короче, жесть. То, ребята, у меня было 37,7, я выпил парацетамол буквально 5 часов назад. Короче, температура спала, я почувствовал, ну, я буду кушать. А за завтра я также в больницу, я не знаю, что мне скажут. Перед сном буду мерить температуру. Короче, я мерю температуру. Посмотрим, что у меня будет. Тридцать два, как я вам показывал. Короче, парацетамол помог, у меня было 37,7. Парацетамол помог, 37,2. Но это до сих пор плохо, но лучше. За эту больницу, короче, я не знаю, сейчас она будет. Возможно, капельницы. Короче, это какая-то жесть. Ну и надеюсь, что я вылечусь скоро, и все, и пройдет все.
А так, всем спокойной ночи. Привет, третий день, как я болею. У меня 37,0 утром. Сейчас кашель невыносимый. Короче, сегодня в больницу. Где-то ближе к вечеру. Поэтому я не знаю, что он будет. Пока что кушаю. Посмотрим, что будет сегодня. У нас начинаются мукалтинчики. Какие мукалтинчики? У него такой кашель, там, мукалтинчик, ничего. И мы неделю... Какую нам сейчас? Третью. Вот где не постелено туда. Не, дальше. Ребята, это сюда капает. Короче, это какая-то жизнь. Мы уже сходили, сделали фотку на паспорт. И, короче, 29 апреля я к иммунологу. Я сейчас не знаю, что он будет. Я пока что жду родителей, когда они придут с магазина.
Короче, жесть. Мы уже сделали фотку на паспорт, как я говорил. Короче, жесть. А 29-го много. Я буду первый раз там. Это вообще жесть какая-то. Жесть. Просто жесть. Я дома. Короче, я завтра в больницу тоже так же 3 дня буду ходить туда. Если не будет какие-то нарушения, то уколы беру. Короче, я не знаю, что будет. Пока что капельница и ингаляция. Уколы, наверное, потом, но посмотрим, как мое состояние будет. Пока что и не знаю. Вот так вот. По кругу передали, чтобы мало, да пока раскатали, закатал, дал на лоб 4К. Думал, хоть неделю бункер, только хуй ты угадал. Раскатали, закатал, тонировка лопака. По кругу передали, чтобы мало, да пока. Я ехал в МФЦ расписываться на паспорт. Короче, все прошло успешно. Я тут так же, как и поговорил, в больницу. 29 апреля я в Воронеж к иммунологу, как я вам говорил. Короче, будет весело. Но пока что я не знаю. Температуру я не мерил. Скоро померю. Вот так вот. А пока что я не знаю, что будет со мной. Ну, а так. Капельницы прокапались. Думаю, нормально. Тем временем допил чай. Температуру скоро буду мерить. Возможно, сейчас пойду мерить. Поэтому не знаю. Допил, буду мерить температуру. Все нормально. Короче, посмотрим, какая температура будет. Но думаю, то, что 37 с копейками. Так как мне капельницу ставили. Не знаю. Три 7,4. Ну там доходит до 37,4. Опять жесть. Скоро будет забираться в больницу. Сейчас 7 утра. Короче, скоро будет забираться в больницу. Так и не сумел простить сам себя. Поставить капельницу. Пацаны, будет, наверное, час. Скоро часа палочку. Короче, это какая-то жизнь. В принципе, наверное, неделю буду лежать здесь. Вот так вот.
собираюсь домой. Ну что, ребята, я дома. Короче, из этой больницы тоже также, возможно, анализы скажут. Если что, я вам скажу, какие у меня анализы. Короче, это какая-то жесть. Как я вам говорил, я уже дома. Вот так вот. Ну, если честно, мне уже страшно, что у меня будет. Если у меня плохие анализы, то я не знаю. Возможно, уколы будут. Короче, это какая-то жесть. Ребята, я пью чай. Я запишу ноутбук. Температуру 10 минут прошло, минуты достаю градусник. Посмотрим, какая температура будет. 3,74. Опять у меня температура повышается. Вот так вот видно. 37,4. Опять температура повышается. Как неманерно сила. Короче, я ожидаю машину. Короче, скоро поедем в больницу. Такая ситуация. Короче, жесть. Короче, капец, принесли. Короче, жесть. Скоро поставим как-нибудь сюда. Вот так вот. У меня маска как вирус нашли. Короче, это какая-то жесть. Сейчас я буду пить чай с лимончиком. Ой, я не домешиваю сахар. Короче, какая-то жесть. Маска вы нашли вирус. Ну, по поводу крови не сказали. Видимо, понедельник скажу, потому что суббота, воскресенье врача нету. Короче, это какая-то жесть. Ну, я не знаю, что будет. Я вообще не понимаю. Суббота, воскресенье буду капаться капельницами. Я эту руку уже давно даю. Короче, жесть. Короче, ребята, я не знаю, что со мной происходит. Мне кажется, вроде останавливается, но тут уже время появляется так часто. Я не знаю, я выздоравливаю или нет. Температуру я буду вечером мерить. Время сейчас сколько? 17:44, перед сном померяю, скорее всего. Ну или 20 с чем-то. Я не знаю. Но я буду, в принципе, ожидать, но я не знаю, что будет со мной. Вот так вот. Завтра в больницу, и в субботу-воскресенье буду. В понедельник к врачу на обследование. Не знаю, может уколы пропишут, но 29 апреля я уезжаю в Воронеж. Неизвестно, что. Мерить температурку. Короче, посмотрим, какая у меня будет температурка.
Вот так вот. Под капельницей. Короче, жесть. Да, ребята, я иду домой. В больнице я. Короче, ребята, всем привет. Еще раз. Короче, сегодня я ездил в больницу опять. Капельницы ставили мне. Короче, жесть. Я честно не знаю, когда я выздоровею. В понедельник к врачу на обследование. И 29 апреля я уезжаю в Воронеж. Не знаю, что там будет. Лишь бы не меня не положили туда. А то там кормят плохо. Ну, короче, посмотрим, что будет. Всем привет, ребята. Короче, скоро буду въезжать в больницу. Короче, ну, посмотрим. Всего 5 капельницы должно быть. И, наверное, все. Короче, жесть. Вот так вот. Здоровел. Температура уже меньше стала, ну, все это все немного подкашливаю, но все же. Я вылечился. Это к врачу на осмотр. Все. На 29 апреля я уезжаю в Воронеж. Жесть. Какая-то. Я выздоровел, как кашель вроде остановился. Наконец-то я выздоровел. Наверное, неделю я болел. Короче, это жесть какая-то была. Ну чё, ролик скоро выйдет.